Ну вот видишь, хорошо я придумала с этой железякой, что в нее надо. Ага. Что если сгорит, другая будет. Найдем, принесем ведро А это, без дна. ты думаешь, она сгорит? Это же железо. Нет, она горит. Ты знаешь, что они меняют свой состав? Мягкий металл становится. Ага. Потом из него можно ковать, что хочешь. Всякие штучки делать. Проволоку ставишь, она начинает гнуться. И можешь из проволоки делать разные вещи. Такие. Потом красишь эту проволоку. Вензели разные с нее можно делать. Прямо из такой огромной толстой проволоки. Знаешь это, нет? Не знаешь. Ну, будешь знать. И вот, когда начинаешь костер делать, Ага. обязательно все начинают родственники звонить, знакомые, Ну, это здорово. которые, короче, присосались к тебе, да? И хотят еще на это энергию получить. Пусть получают. Мы посылаем нашим родственникам, друзьям счастье. Они хотят тоже вместе с нами зарядиться энергией, понимаешь? Потому звонят. Ой. А мы им посылаем счастье. Пусть сгорят все. Так хорошо. Пусть сгорят все негативы. Нам так хорошо. Да. А ты эту шкуру что не поставишь? Сейчас она разгорится. Она мокрая. Мокрая шкура. Ага. Вот у меня крутое видео будет. А я у него посижу немножко. В гостях. Оставлю ему немного позитива. Эй. Классно, да? Дым такой идет. Радостно. И главное, что тихо. О, интересно. А это кора кого? Дуба? Нет, акация. Акации. Смотри, как красиво. Почему такая радость, знаешь? Почему? Потому что огонь очищает поле, ауру. Да. И все вот эти тонкие сущности просто здесь... И все программы разрушают. Правда? Негативный. Вот сразу энергия идет. Ты чувствуешь это? Да. Вот, тут все шевелиться начинает. Ну, а видишь, это кора, девятка. Девятка, видишь? А что, Все в девятку. бесконечная спираль. Ну да. Золотое сечение. Или поедешь со мной к нему. А мы быстро тогда. Если с тобой поеду, ты меня поддержишь. Я заберу собак и все. А? Как? Давай Ты так. сейчас будь тут, а там мы по месту решим. Вот. Дал ему Господь время для покаяния. А он свои 400 лет не отработал. Или отработал. Его отобрали эти деньги сразу же. Ой, красота какая. Все цвета радуги, правда? Ветер раздувает его, смотри. Как красивый становится.
необыкновенный костер. Я еще таких не видела. Смотри, какой красивый. Ага, шикарно. Правда? Просто хорошо. Да. Да. Вот я счастлива в данный момент. Ты? Я тоже. Я че приезжаю? Уже 3-ю неделю, между прочим. Да ты что? 3 недели подряд. Ага. Только мы не были у этого, у Валера. Валер. Ну, можем еще поехать. Мгм. Так? Конечно. Мы все можем. Особенно в моменте. Правда? Конечно. Так что ты говоришь, Саша, давай планировать. Ты же ничего не планируешь. Давай туда, давай. А может так, а может не так. Нет, я сижу, записываю все. Потом пишу и пишу. Мне вот это надо, то надо сделать. Вот когда я начинаю Ага, ага. вспоминать прошедший день и описывать этот день, Так. я вспоминаю, что мне что-то где-то надо. И пишу буква Н. А если это надо? А если я что-то сделала не то, что я там, вот, допустим, эту воду выпила, которую не надо было. Пишу, вот я нарушила, значит, вот это один минус. Сколько минусов я сегодня сделал? Ну, Вывод. ты себя контролируешь. Да, вывод. А у там меня я... все в голове. Ну, Ну, конечно, опыт, нет, дело не в этом. привычка. Нет, тоже не в этом дело. А дело в том, что у каждого человека есть своя, как бы, склонность. И вот я заметила, что автоматическое письмо, Вау. подключаясь... И смотри, круг огня получился, видишь? Да. Помнишь, как эти монахи, они себе ставили этот... свои четки вокруг себя. Это значит вот ограничение, вот это святая часть огня с этой шкурой, понимаешь? Мы еще такого не делали. Так вот, я через автоматическое письмо подключаюсь к информационному полю. Когда я описываю, понимаешь, когда я вот эти планы себе, я то-то, то-то надо, в конце их надо выписать, что надо то сделать, то. Тогда ты все абсолютно делаешь. Ничего не оставляешь в этот долгий ящик. Ой, Я поняла. я снимаю фильм, Я. да, чтобы там не было этих авторских прав. Ты там сказала тогда не стирать. Так знаешь, сколько посмотрели, особенно там, где я сказала волшебный лес. Там вообще 1000 Много? просмотров. Видишь? Комментарии были? Да, там, смотри сама. Да, разные комментарии. Ну, позитивные комментарии. Вот потом вот это вот берешь, вот видишь вот эти красные, вот когда они сгорят. Языки? Нет, вот красные куски дерева. И на них ладан ставишь. На угли. На угли. И тогда этот ладан так красиво пахнет. Ну. Так сколько ты сказала? 21 минуту, чтобы в транс войти, да? Ага. Против солнца. Смотри, какой красивый. Красивый, ой, боже мой. Вот это, видишь, какая красота. Тут она потом в огне красотой становится. Все эти краски.